Привет, я Зонтик, и так как у меня не скачивается программа, я иду к своему лучшему другу Нити. Нить, у меня программа не скачивается. Такая же проблема. А, ты кто? Если вы пройдете 15 испытаний, то получите любую программу бесплатно. Кто упадет с горы и не умрет, тот выиграл. Нить, что с тобой случилось? Пятик, тут Нить, ни слова больше. Привет, Зонтик. Начать второе испытание. Пятик, ну есть еще объект-то. Это сок, это перик. Ладно. В этом испытании вы должны поучиться во втором классе. Сколько будет 2 плюс 2? Зонтик, отвечай. 100? Нет. Он хотел сказать 4. Зонтик выиграл. Нить, прости меня. Конечно, Зонтик, я как раз хотел к тебе идти. Пора начать исключение. Здесь мы и будем проводить исключение. Зонтик с Нитью набрали 0 голосов. Сок набрал 33 голоса. Ну а Перик набрал 67 голосов. Но с кем же я теперь буду дружить? Она ничего такого, что придумал, а Перик будет отправлен в город людей. Встречать своего нового друга. Привет. Надеюсь, не будет, как в прошлый раз. Помогите кто-нибудь! Помогите кто-нибудь! Зонтик, помоги, я ногу сломал. Все собираемся на испытание. Да начнется испытание. Но Нить не может играть, он же сломал ногу. А мне пофиг. Вы видите перед собой две стены, угадайте, что на них написано, и выиграйте. А давай дружить. Что? А чё, нельзя? Просто я ни с кем не дружил, кроме Перика. А почему? Когда я подружился с Периком, все резко начали говорить, что я дружу с ненормальным. Но я не понимал, почему они это говорят. А когда я приехал сюда, я спокойно жил с Периком. Какая грустная история. Оставить разговоры. Нам еще надо испытания проходить. Стоп. Тут написано Милки. И команда Зонтика и Нити побеждает. Хм,
Интересно, а что Нить подарит мне на Новый год? Нить, а что ты подаришь мне на Новый год? А что ты хочешь? Вот бы снег пошел. Ага. Точно, надо написать письмо Деду Морозу. Отличное письмо. Надеюсь, дойдет. Что это такое? Ага, фух, завтра же Новый год. Дорогой Дедушка Мороз, подари нам снег, пожалуйста. Хорошо. Эх, наверное, Дед Мороз забыл про нас и не принесет нам снега. Дед Мороз, получи мое письмо!